Даже права бабушка. Давай работать теплее. Руки вы все работать. Вот здесь. Вот первого пошел вверх. Вот так. Не надо. Не надо. Иди ровно вверх, Рома. Вот так. Рома, раздало. Вот здесь. Вот так, вот него давай. Какой работает здесь уголок? Вес уголок. Молодец. Вот здесь. Давай, шаг! Вот так. Давай, и вставать надо, бить надо. Вот здесь. Не надо много что-то думать. Когда так работает, ты пошел, ты вообще Ручка поставим. Поехали. Вот. Все нормально. Молодец, Кузя. Нет.